І про гучну перемогу черкаського африканця боєць місцевого клубу грізлі, 23 23-річний камерунець Дональд Джатах, переміг зірку змішаних єдиноборств американського росіянина Джефа Монсона. Поєдинок проходив у Москві. Попри негативні прогнози, черкаський боєць нокаутував зірку змішаних єдиноборств у першому ж раунді. Після потужного удару в голову суперник не зміг звіститися на ноги. Поєдинок тривав 50 секунд. Я еще до сих пор не верю, как он падал, а потом чувствую, что да. Это Монсон на поле. И вижу, что это рефер возле меня. Сразу никогда был рад такой наследка. Монсон в футболке с Путиным выходит, все, то есть, ну, как бы, значимая такая и для Монсона, как бы, была встреча, и для нас. Вот, и тем более, что весь зал за Монсона, как бы, не за Дональда. Вот, и все, все там надеялись, что выиграет Монсон. Поэтому мы очень переживали. Вот, надеялись на три раунда и по баллам. Но получилось, Дональд просто красава в первом раунде выиграл.